На Херсонщині озброєна група диверсантів планувала захоплення стратегічних об'єктів, зокрема Каховської ГЕС. СБУ затримала місцевого організатора групи, яка за сприяння російської сторони готувалася отримати автоматичну зброю. Встановлено, що за завданням військової розвідки Російської Федерації збирали та передавали інформацію щодо місць дислокації та переміщень підрозділів збройних сил України в Херсонській області. Про нові виклики та методи спецоперації проти України будемо говорити з. Керівником Центру військово-політичних досліджень Дмитром Тимчуком. Пане Дмитре, доброго ранку. Вітаю в нашій доброго студії. Витро. Отже, про що може свідчити така активна диверсійна робота, і чи реальне е, ось це вторгнення, про яке говорять і якого опасаються зараз? Ну, Що касається юга України, ми не прогнозуємо туди повноцінного воєнного вторження. По одной простой причине. В общем-то, у России нету плацдарма для такого наступления, я имею в виду Херсонскую, Одесскую, Николаевские области. Есть два плацдарма, скажем так, для проведения диверсионно-разведывательных диверсионно -разведывательных операций. Это Приднестровье, там мы наблюдали, в общем-то, уже давно скопление российских военнослужащих. Але ж, Это... Я перепрошу, я как раз сказали, что с Приднестровья наименее вероятный вариант вторгнения. Имеется в виду, ну, мы просто должны разделять военное вторжение, то есть когда идут там, танковые части, uh -huh. мотострелковые при поддержке авиации и так далее, на юге нет куда наступать. Есть большая группировка, порядка 20, больше 20 тысяч человек в Крыму, но на самом деле плаздарном для наступления трудно использовать, поскольку только два узких перешейка соединяются с материком, и, в общем-то, небольшими силами можно заблокировать движение войска uh -huh. туда. Что, собственно, и делается, поскольку мы знаем, сначала там блокировали наши десантники Николаевские, Сейчас уже и танковые там есть подразделения, и достаточно обеспеченная оборона. То есть выдвижение из, на материк никак не получится. И, и, то же самое касается Приднестровья. В Приднестровье просто нет, скажем так, оперативно-тактической группировки войск, которая могла бы осуществлять вот такую войсковую операцию. И, и в Приднестровье и в Крыму мы наблюдаем, между тем, большое сосредоточение подразделений спецназа. То есть спецназа как раз российской военной разведки, Гругыша э, России. Это, в общем-то, это не пехота, это как раз профессиональные диверсанты. То есть... Мы видим сценарий, что сам по себе юг захватить очень проблематично России. Это можно рассматривать только уже в контексте общего, скажем так, вторжения на восток, и тогда уже инициирование силами вот этих десантов, дестабилизация ситуации на юге. И опять-таки они должны, то есть эти диверсионные группы, работать в тесной координации с себратистскими группами. То есть мы рассматриваем события на юге только в привязке к каким-то сепаратистским выступлениям, вылазкам. Мы видим, что на юге, на самом деле, если в начале марта были серьезные выступления сепаратистов, то в той же Одессе, в Херсоне, то на сегодня, в общем-то... Вы, наверное, отримали такой петренко, например? Да, СБУ гасит довольно-таки успешно. То, что мы видели позавчера в Николаеве события, там попытки захватить об администрацию, ну, я бы сказал, это скорее пародия на штурм, чем реальная угроза. Активные сепаратистов еще отбывается на сходе. України це початок другого етапу вторгнення Росії. Ви про це якраз написали в своєму блозі і спрогнозували, що це вторгнення відбудеться це ще вчора. Планувалося воно ще вчора вночі. Розкажіть докладніше, на чому базувалася ваша версія, і який сценарій відбувся тоді? В общем-то, сценарий имел место, и э, в ночь с 8 на 9 апреля действительно была очень напряженная ситуация. Э, мы судим, потому нужно понимать, как система работает именно вот сейчас в этих всех сепаратистских вывозах. То есть сепаратисты захватывают органы власти, их в первую очередь интересует совета для того, чтобы заявить о создании каких-то парламентов и провозгласить какие-то независимые республики. Соответственно, мы на Востоке тоже не, не ожидаем того, чтобы быть полноценное военное вторжение. Мы в Вероятность этого оценим где-то в 10 процентов. 90 это по сути Крымский сценарий, когда путем просачивания через границу в том же Донецке появляются вдруг зеленые человечки, которые, в общем-то, помогают под дулами автоматов заседать правильно горсовету, вернее, совету принимать нужные решения, вызвание к России там, ввести свои войска и, соответственно, провозглашать независимость. Мы видим сбой сценариев, то есть в отлич... если в Крыму мы были абсолютно не готовы в до Украины к подобным каким-то вот этим движениям то э, сейчас на востоке, во-первых, достаточно вооруженные силы обеспечивают уже выстроили линию обороны, и, в общем-то обеспечивают прикрытие границы. Усилена госпитальная служба, усилила охрану границы. То есть сейчас это все, в крымский сценарий, провернуть намного сложнее. Плюс правоохранители и спецслужбы есть большие проблемы в противодействии вот именно в городах. Но, тем не менее, эта работа ведется. И мы видим, что, в общем-то, скажем, может не так быстро и эффективно, как нам хотелось бы, но, тем не менее, успехи есть. То есть сейчас для Путина довольно-таки двусмысленная ситуация. У него не сложились настолько благоприятные условия для осуществления этого сценария, как было в Крыму. С другой стороны, он также, я думаю, прекрасно понимает, что время не на его стороне. Чем дальше, практически с каждым днем правоохранители все больше и спецслужбы берут ситуацию в свои руки и, соответственно, уменьшается вероятность. Мы тут много говорили, буквально в нашей студии, про то, что мы играем не на выпереджение, а на высочайшую самую такую, знаете, завчастную реакции А мы реагируем только на действительные факты. Это правда? Надо понимать, какая ситуация сложилась, во-первых, на, на Востоке. Мы, в общем-то, давно, я имею в виду группу информационного сопротивления, отслеживаем эту ситуацию, но поскольку... Мы не видели, что сами спецслужбы, правоохранители, органы нашей госвласти готовы освещать эту ситуацию, мы поэтому не транслировали ее в эфир. Проблема, однако, сейчас уже СНБУ об этом совершенно открыто заявляет, поэтому я думаю, что можно говорить об этом. По нашим данным, к концу марта, где-то около только порядка 70% вообще были не подконтрольны правоохранителей. То есть фактически целі э, в інтересах сепаратистів работали, или просто мешали ситуацію. Ну, ми видели в тому же Харкові, коли там міліція плодировала при захваті органів госвласти і так далі. До речі, ми можемо зараз дізнатися, що говорили у Луганську, коли захопили Луганську СБУ. так зване звернення штабу південного сходу України. Можемо почути. Давайте послухаємо, прошу. Здесь находятся жители города Луганска и нашей области. И только мы граждане Украины. И у нас, ветеранов Афганистана, пограничников, представителей мирных профессий, одно единственное законное требование. Мы хотим провести референдум. Это воля излиления нашего народа. И мы хотим, чтобы нас услышали. Если вы... А я сейчас смотрю, отключили свет, и готовите штурм. Против кого? Против нас, боевых офицеров, которые хотят лишь провести референдум? Добро пожаловать в ад. Мы вас встретим достойно. С Богом, господа офицеры! Это то, что в Луганске. Как вы считаете, это повторение крымского сценария, или есть все-таки какие-то нюансы и отличия? Вы уже сказали про захопление держустанов, в чем тут главная мета, но как это прокомментировать? Ну, по моему мнению, мы видим просто, с одной стороны, то, что сценарий крымский не удается. Не удается вывести, в общем-то, ну, вернее, заручиться поддержкой такого большого количества населения. Или изобразить хотя бы эту поддержку. Ну, в Крыму было скорее изображение, чем мы видели реально, что там какие-то митинги пророссийские проходили и так далее. Конечно, сейчас выглядит вообще смешно, когда там 500 человек штурмуют область, администрацию, рассказывают, что они и представляют всю область. Ну, как бы это уже за гранью разумного. С другой стороны, мы видим, что вот это провозглашение как раз там десятками человек буквально каких-то республик непонятных, это осуществление все-таки сепаратисты действуют по сценарию, написанному в Москве. Им сказано проглашать республику, они провозглашают. По моему мнению, просто тут их работает слабая координация. То есть по расчетам должно было выйти там, 5 тысяч человек, или, там, плюс поддержка населения, пускай там, десяток тысяч человек, можно было изобразить толпу. Народ не вышел, но сепаратисты, новые воды не поступили, они продолжают изображать, что они тут отражают мнение всего населения. Выглядит, конечно, смешно яке бере участь у подібних заходах от э, говорять про те що люди які брали участь у Криму зокрема у сепаратистських таких э, мітингах вони зараз помічені в інших областях і про це не первый раз говорять а, про що це може говорити чому вони почуваються так вільно на території України якщо ці персони вже помічені і впізнавані чому из цим нічого не роблять не то что я говорил, это вопрос как раз управляемости і во-первых во-вторых надо сделать помимо того що в общем-то идет саботаж э, на места довольно-таки мощный. Но тут нужно отдать должное, допустим, СБУ тоже, оно, руководство поняло эту ситуацию, сложность этой ситуации, э, скажем, ну, просто еще СБУ намного меньше по численности э, раньше, чем МВД, и принимало меры для того, чтобы заменить людей, на, которые явно не собираются защищать интересы Украины, на, в общем-то, тех, которые собираются выполнять свой долг. Э, но, э, что касается, э, вот именно, свободного передвижения и работы этих людей. Тут надо еще учитывать, кроме того, что ну, проблема с работой правоохранителей и спецслужб, еще один момент. Все-таки мы сейчас э, живем... А спецслужбы и правоохранители работают в правовом поле мирного времени. У них полномочия очень сильно ограничены как раз э, вот этими рамками. То есть, если бы было чрезвычайное положение или военное положение, были бы другие уже полномочия, и можно было говорить о том, что они неэффективно справляются и отлавливают. На самом деле, сейчас задержать человека, если нет, в общем-то, каких-то серьезных доказательств, ну, презумпция невиновности еще никто, в общем-то, не отменял. Во-первых. Во-вторых, э, в общем-то, наше законодательство само по себе к сепаратизму до последнего момента That... Ну, я как раз хотела вас запитать, эти изменения, которые до законодательства, еще за сепаратизма, они как-то вплывут, что это лишение... Абсолютно. Я считаю, что это был очень своевременный, очень актуальный шаг и очень нужный. Все государства, в которых, в общем-то, в той или иной мере существует угроза сепаратизма, они прописывают в законодательстве очень жесткие, жесткую реакцию. Все понимают, что сепаратизм это бомба, которая может, в то быть заложена и не взорваться десятилетиями, но рано или поздно она взорвется. То не меньше был лишь важелі впливу до того опять-таки нужно учитывать ситуацию, которая была, ну, во-первых, постреволюционная Украина, февраль, когда, в общем-то, дезорганизация идет органов исполнительной власти, тех же спецслужб и так далее, как раз это и дало возможность поднять сепаратистам голову и при поддержке. Ну, на самом деле мы сейчас наблюдаем процесс не то, что это на волне каких-то событий, вдруг появились какие-то лидеры сепаратистов, появились, в общем-то, Россия срочно выстраивает какую-то схему их управления и так далее. Мы сейчас видим сеть фактически российской военной разведки, которая создавалась годами, и которая сейчас просто активизировалась. На самом деле, привозных залетных сейчас координаторов из России, ну, я имею в виду именно ключевых координаторов, не так много. Пане будут... Годы... Да. на жаль, у нас час в эфире вычерпывается, но мы будем обовязково следовать за информацией, которую, в частности, вы оновляете. Дякую, что сегодня были разом с нами. Да.